Коськина печень, мозги тоже Коськины. Вкусно, чего там умалчивать? Как я мечтал стать голодным и к осени Скушать румяного мальчика. Жаль было сахарный носик откусывать, Но постулат нерушимый. Плачут колеса с обломками кузова, Вел же паршивец в машину. Вот и копченые щечки прожеваны, Нежный мизинчик обглодан, Коська, я съем тебя с джемом крыжовенным, с добренным свежим ренклодом. Сплетники каркают зависть, безденежье, склоки их выглядят пошло, без искрометных метафор. Да где же они, гадкие эти подошвы, пара упругих эсэсовских мускулов, выживших сок из педали? Вправду, чего-либо более вкусного зубы мои не едали. Что мне свинина, по новой методике можно до смерти быть сытым. Вот наловлю шалунишек молоденьких и таких автоджигитов, дам им попить молока с клофелинчиком, квасу с настойкой пиона, а просыпаться вождение отличники будут уже порционно. Этот проект в кожуре бумвениловой долго нуждался в защите. Если надумаю коску клонировать, специи сами тащите. <свят> Спасибо. <свят> Что-то в последнее время одна из <свят> <свят> То какие-то молодые БГС на фестивалях мне показывают фотографии своих рук. То меня фотографирует мой собственный муж, а они снимают это отрезанная рука. То ага. Эвида Линча мы все время студентами кино на кинолекториях разбираю. Ну, нормально, нормально. Это был Славик просыпая номер один. <свят> Теперь Славик просыпая номер два. Ну да, и тут я, наверное, чуть-чуть перетасую, наверное, после этого 302 я пойдет, тоже 2001 -го года, как я просто Посвящается, кто знает, Андрею Горбенко, ну, в общем, это первый был, ну, индивидуум, с которым я вообще, вот, войдя в литературную среду, стал общаться, еще, господи, боже мой, в 96 году. Ну, в общем, в общем, да, посвящено ему, не буду комментировать его. Проиру да проиру, Проиру да проиру, А ты сиди и слушай, покуда кровь красна. Трепещущая тема, чума во время пира, В подкорке не смолкает факирова зурна. Излив кастрюлю жалоб коллегам и собратьям, Ты понял, что дорога открыта лишь ко мне. Я кроток, не злословен, натужно толерантен, Поскольку сам немало барахтался в огне. Но мне то ведь что Ира, что дохлая гиена, Я тупо повторяю дежурная ага. И лишь когда набухнут под грузом сумок вены, Чуть слышно отвечаю, окей, до четверга. Женись на ней, коль грезишь, о чем-то запредельном. Зарежь, мумифицируй, приправь сушеным бри. Накладно, ну размножься, стань папой многодетным, Но мне на эту тему порежет, говорит. Вот выбросил я кресло, и стол мой плохо склепан, Соседка Лиза на ночь хлебнула кофейку. Давай об этом будем рассказывать нон-стопом Зеброву, Сандулесе, Быстрицкой, Виктюку. Я больше не э, внимаю руладам ветеранов, которые смирение от молодежи ждут. И мне теперь понятно, зачем нужна охрана поэту с арсеналом капризов и причуд. Томами монографий мозги не фаршируют, Довольно, что под скальпом и стрепанным до дыр Не первую неделю и не пятьсот вторую Надломленный фонограф икает ир-ир-ир. А самое смешное для рьяных Негачеев, наглядный домозолей, оптический обман, что мы повсюду вместе от Лика до Харчевин. Вернись под Люка, Коська. Болван я был. Болван. <свят> И третий на сегодня, ну, 691-й это будет. Натужная толерантность, да? Я найду строку статуса. <laughs> ну, где-то оно так и есть, потому что... Да Так хоть он приходишь домой, мечтаешь об этом открыть контакт и увидеть ноль сообщений. А, семь, восемь. Причем такие, да. А вот я сегодня там яблоко съел. Ну, а у меня куча мне очень нравится, даже мне мультики. мультики присылают, там 15, а -а -а. у меня есть один читатель, он присылает 15 мультиков, например, подряд. А -а -а. Он думает, я это когда просматриваю? Ну <laughs> вот. <laughs> Не, ну это мило, конечно, но я объяснила, что нет. Он говорит, это вам про для духовного развития. Вы увидите результаты на лицо <laughs> через некоторое время. <laughs> типа не, не развиты. <смех> <смех> ну да. Вячеслав рассыпает номер три. <laughs> <laughs> и это будет МП-691. Я его бормотал сегодня, репетировал, когда пришел. <смех> Поехали. <смех> не сказал бы, что жадные, но до одури э, принципиальные наставляли его родители. Выучишься и чеши в изучение многочленов и тактов с мецапианами он до поры до времени вкладывался от души. А за окнами начиналась раздача слонов, отощипанной в кое-то веки сороки-вороны. И такое творилось в его коридоре глазном, чтоб подмышки роняли разбухшие элероны. Выпускник детсада, впоследствии мымрин потроха, так и жил на своих четырех бесплатных работах, ожидая у зимнего моря условных родов, серенады любимым машинам, пуская в разнос. А теперь ему, кроме чая с искусственным медом, пригодился бы лишь шампунь для формальных волос. И вот можжевеловой ночью какого-то лета, когда сторожиха ангара вдыхала кальян, выпав сознанием за пределы корсета и восприятия тайных мыслей землян, скромный, почти игрушечный жигуленок законопослушного больничного полицая выдал соседской таврии иступленно фарой столетней судорожно мерцая. Тебе не противно прислуживаться системе двойных стандартов правительственных коммун? Давай-ка снесем, как сможем, ангарные стены и под звездой до лиды удерем к нему. Долго не чухались плюшевые собаки дисциплинированно пропустив коал, расселись рядком, кто на какой железяке взревели и понеслись, благо фельдшер спал. Где-то подрезали маленького швейцарика, где-то дубовым сучком оцарапали крылья, и вот уже под мостом в два конца река уносила законы, доставшие их комарильи. К ящерам, свиньям, кинг-конгам, в желудке гиен, сквозь каналы Газпрома в болото сернокислотные очень хотели успеть в свой желанный плен. Две развалюхи, гордые, беспилотные. В час, когда травятся жирные халуи, Они уже было крикнули. Мы двои. Тело еще не старого, узника формул, Еле вихлялось, натягивая бичеву. Синий медведь подошел к нему, за руку тернул, Мечта потекла леденцовая по рукаву. Поднялось неумытое солнце в обход беды, Мозаичным разбрызгом в шкафу потревожив трубу. А виновницы след простыл, звезду до беды Пережгло водородом и черной дырой втянуло. То квартиру еще не снесли, потолок в ней вздут, Подрастающий не вундеркинд вновь зубрит таблицы, Веря папе, что поступление в институт на пути к мечте обязательно. Пригодится.